У тебя, ты говоришь, у тебя дегермен есть или кто делает дегермен? Нет, есть дегермен, только он где-то лежит там у нас на первом этаже, в вещах. Ага. Мы еще и до конца не распаковались в течение года, живя здесь. Ну вы этим пользуетесь, да? Да, повседневно пользуемся, когда есть силенки. Крутим. Вы Всё, не думаете, скажи. что есть только если там Илья с Халпах, это только там связано с Халпахами. Я не только с Халпахами взаимодействую, я и выделка из шкур, то есть, пожалуйста, овчина, там и другие там моменты. И также с кожи. Не, мы не то, что мы не Просто думаем. у всех вот такая ассоциация, ну, наверное, только с каракулем. Ну, это не пушное дело, это, ну, вообще в целом, как, так скажем, как институция, да, Профиль идет. широкий, да? Кофе кто учил вообще варить? Про кофейную традицию вашу семейную расскажи, что ты... Ой, у меня Анашка кофеманка. Мы наркоманом называем Тоби. Ну, Она по без сути, как доказывают ученые, это, в принципе, близко сейчас. Ну, просто в плане того, что Анашка мне с детства учил, мы со скольки. Ну, я как себя помню, вот все время по чуть-чуть. Даже гости приходили, уходили, когда я Дельбе брал еще после них. Вот так я любил кофе. У меня и младший сын такой же. Да. У нас красивое здесь место. Мы когда приехали с братом, вы вот здесь вид посмотрите, он прям на гору. Он чем-то этот напоминает Дагестан. Дагестан? Ну, Я думал, Бахчисарай скажешь. Это же чисто бахчисарайский вид. Нет, согласен, но в этом Дагестане там есть одно селение было, вот уже не помню, маленький. Фотографии даже у отца остались. Красивое место. А почему Дагестан? Ты там что делал? Папины друзья там, и оттуда иной раз шкуры присылают. Ну, у них хорошо развито, да? У них это на поток поставлено до такой степени. У них даже адат, например, такой вот одет, да? Ребенок родился там в семье, мы деньгами там дарим или чем-то, они могут шкуру подарить для ребенка уже, чтобы головной убор шили. У нас это, между прочим, тоже было, практиковалось. Ну, это же и как бы и проще тоже, потому что деньги Да. же не всегда у людей были, а это материал все-таки. Раньше вообще, как понял, Рамит Биташко рассказывал, в основном почти что бартер был у многих. В основном бартер был. Мамкин, например, дедушка, мой прадедушка, Бахшиш Харпаба, он ювелиром был в Бахчисарае. При царском дворе работал тоже. С Исмаилом Гаспринским они дружили. Как бы у мамы... Как его звали? Бахшиш. Бахшиш? Бахшиш. Интересно. Он с Исмаилом Гаспринским дружил. Вот Биташка, прабабушка потом мне рассказывала еще. Ну, так же, как и все состоятельные люди, попал под раскулачивание. Да, как говорится, каток репрессий. Много чего было, но много чего и утерялось, так скажем. Скажи про... Ну, мы как бы сейчас с тобой еще поговорим про широкий профиль. Давай вот про колпаки. Как ты начал? Вообще, почему колпаки? Ну, это же не очевидно, скажем так. Ну, у меня отец, так скажем, меховщик. Дедушку Рамитле, дедушку Ильяса звали. Ильяс Тереджи у него как лохан был. А какое это место? Где жили? Сначала в Карши, потом перебрались они в Самарканд. Не, в Крыму. В Крыму он был керченский, с Керчи. Биташка с папиной стороны, получается, Харасу, Озар. Какое именно село? Вот этого я точно вам не скажу. Вот этого я не скажу. Вот это я вам не скажу. Я вот этого как бы... Керчь и Керчь. Не, это А большая разница. в каком поселении... Это, знаешь, это... Ну, вообще, желательно это знать, потому что это прям много дает. Потому что Керчь — это безликий Керчь. А там в районе Керчи, знаешь, сколько всего было? Я знаю, вот, например, дедушка Карпабам с Анашкиной стороны, они жили прямо в центре Бахчисарая образно, да? И оттуда как бы... А Биташка Рамитли с Анашкиной стороны и с Евпатории. Опять же, откуда я это... Ну, документы все у Даишки еще в Ангрении как бы. Не, ну документы понятно. Ну, Все там. словесно-то он знает, где это все. Сейчас еще дабы Кириханатай. А, ты несколько раз поднимал, Да, да? это вот Анашка так учила. Папа у меня закончил. Как это вообще у нас все пошло? У нас есть, я уже как бы говорил, есть фамилия Бухарова.
родственники, у нас предки еще ходили по шелковому пути. В Старый Крым привозили каракуль, и у нас это родословно все передавалось. Дедушка занимался тоже шкурами. После этого отец в Бухаре отучился, современными словами, в колледже, ПТУ на каракулеводческое дело. После 2 лет попал в Московскую академию, пушное дело, ветеринарное. И так вот. Потом в детстве, ну сколько я себя, с 5 класса где-то так, плюс-минус, начал усердно помогать. Ну, в основном папа не доверял, он смотрел все время. Ну, смотреть это тоже очень много. Ну да, он говорит, прежде чем что-то делать, надо сначала посмотреть. Бисмилlah. Мы не учитываем такой фактор, что ремесла первые, кто пострадал. Первые ремесла пострадали. Потому что ремесленник это кто? Это человек, который ни от кого не зависит, он сам что-то копошится, у него свои деньги, у него свое мнение. И поэтому, по сути, кулак это был тот же ремесленник. То есть, вот, допустим, ты работаешь, да, вот твой отец работает, и он привлекает, к примеру, 2 соседей на работу, помогать, и он платит за это. Все, он кулак. Понимаешь? А это просто подмастерье какое-то может быть. Да, там много есть. У меня и дедушка, ну так как оно есть, дедушка Илья служил, вот отсидел тогда. Ну, опять же, почему отсидел? Опять же, подставили, так скажем, современными словами. Он был заготовителем, помощник начальника Самаркандской области. Самаркандская область это как Крым, если так в целом посчитать. Он был начальником. Кому-то рубль в спешке не додал или копейки, ну и на него пошло это Ну все. да, да. Это Это все ну, как бы такие, да, вот ситуации. Ну, отсидел, все. Потом обратно восстановился, все это до ума доводили они. Ну, опять же, да, по рассказам там Алашек, у нас дома хранились на чердаке шкуры. В советское время просто так шкуру каракуля не достанете вы. Это фактически приравнивалось к да, это иностранная валюта считалась как бы. И многие не могли там перевозить, ее перевозили там не в чемоданах, а к себе привязывали, понял? В трубочку сворачивали, вот так его завязывали, привозили на себе. То есть, получается, вы в Азии, да, делали уже эти халпаки, все дела? Да, Или что да, делали с этими каракулями? Каракуль мы получали, как со слов, опять же, Каракуль Алашки. это, давай вот с базы, это шкура ягненка, да? Ягненка, есть рожденная, есть нерожденная. Вообще каракуль это с тюркского языка переводится черный завиток. Опять же, его видов, сколько вот людей на земле, столько и видов его. Потому что на этом ремесле стоит как бы институт, построен в Самарканде, институт каракулеводства. Это тоже в своем роде наука. При рождении ягненка, да, например, после 3 дней завиток теряет свою ценность. Есть античные каракули, вот то, что там кавказцы носят, серые. Такие вот, на одном волоске там 7-8 цветов. Вот он и этим и ценен. Есть голяк, это вообще не сформированный плод, это просто пластина идет. Из него там пиджаки шьют, туфли. Это нерожденные, получается? Это нерожденный. А как это, получается, убивают, самку убивают или что? Делают укол преждевременные роды и... Вызывающе, да, делают? Да, это вот все, это поставлено на такой поток, чтобы вы понимали, вот, например, мы переезжали в 2004 году, вот отец рассказывал, в 2000-х годах там приезжали дагестанцы, чеченцы, еще за нерожденных ягнят они давали наперед деньги, составляли документ, что вот мы предоставили такую-то сумму, все как бы подкреплялось и словесно, и документально, они уезжали, год проходил, приезжали, отсортировывали шкуры, забирать. Если я, например, на Крым в среднем там шкур 150-200, да, заказываю, там 2-3 тысячи, люди говорят, это один человек только берет. Один человек. Это индустрия целая. Да. Но знаешь, в чем момент? Вот смотри, получается же проблема не в производстве, а проблема в потреблении. Да. Вот я на улице смотрю, я ни у кого не вижу на голове у прибора, ну, головного убора, я ничего такого не вижу. Если мы тот же Дагестан посмотрим, там они поголовно все ходят. У них есть и одежда, и камзолы. Да. Вот. Получается же, сегодня у нас проблема с потреблением же. Конечно. Вот сегодня твой клиент это кто? Кто у тебя заказывает? Смотрите, клиентность, так скажем, ориентированность, это не только там пожилые люди. Сейчас дать должное молодежи нашей. Они даже вот вчера у меня был вот клиент,
на свадьбу. Он как бы сам приехал с Наваи, приехал на свадьбу, он заранее написал, говорит, подготовьте к такому-то числу. То есть молодежь потихоньку уже как бы Аллаха шукур внедряется. Она начинает понимать, задавать вопросы там в Инстаграме, там в Фейсбуке задают вопросы. Опять же, все как дома объяснять детям, да, адыты, так и, соответственно, это все отражается на моей работе. Ну, сегодня применение вот колпака какое? 70% это пожилые люди. Это подарки, неожиданные, так скажем, подарки. Если будут смотреть, вот этот кусок не выжить, прежде чем делать заказ, замеряйте голову, пожалуйста. Мы 5 раз замеряли. Вот. Это очень большой. Ты не мог поверить, что такой большой размер нужен. Я вот честно, иной раз бывает такое, вот звонят, вот я говорю, хорошо, уже вплоть до того идет, что вот говорю, фотографию отправьте мне, вот просто вблизи фотографии я уже буду Спичный понимать. коробок, да? Нет, они берут, мне отправляют, он где-то на заднем фоне там. Я говорю, ну вы еще подальше отправьте. Я говорю, мне нужно, чтобы вблизи, чтобы вот как на портрет фотографии, чтобы я понимал, какой плюс-минус. А ты можешь понять размер? Да, я вот, Аллаха шкур. Ну, примерно, да, если там допуск есть какой-то. Допуск вот я делаю на сантиметр больше, но у меня там сейчас, увидите, есть специальные ниточки, подвязочки, раз, подтянул, и все четко. И, во-первых, и холпах подсадку, если даже даст, ты уже не переживаешь, что он через некоторое время не приедет и не будет говорить, что он ему сел. То есть я всегда прошу своих клиентов, замерьте голову или отправьте фотографии. Я уже плюс-минус уже ориентируюсь, так скажем. Опять же, вот эти шкуры я не могу в таком количестве заказывать, как они идут в Чечню или в тот же Дагестан. Да, не можешь, конечно. Вообще наш традиционный черный. Да. А коричневый вот в Азии вот мало татар уже оставалось. Мы там могли один там холпах пошить раз в полгода. Это то, мол, Аллаха. Там на какие-то мероприятия приходили, там баба говорит. Коричневый или вообще? Коричневый. Коричневый. А Просто в чем понимаете, нюанс? В чем коричневый нюанс? Почему? вот С чем черный связано? оттенок черный, он под собой подразумевает только завиток. А в коричневом это большая палитра красок. Большая. Есть, еще есть такое у народа золотое руно. Вот у них это на слуху есть, а понимания нету. Золотое руно это, как вам сказать, там есть подгруппы, группы. То есть первый сорт, второй сорт, есть сформированный плод, не сформированный. Там, то есть, Ну, когда понятно. ты уже шкуру берешь, ты уже понимаешь. Есть вот, например, каракуль, я вам потом фотографию покажу. Вот он вроде коричневый, на солнце ставишь, он золотизну отдает. Вот он аж прям елтрай, вот золотистым прям фоном отдает. Когда людям показываешь его, он такой раз, он же коричневый, раз на солнце вышел. Из-за этого, когда приобретая холпах, всегда надо делать так. Посмотрели в тени холпах и посмотрели на солнце. То есть, как он будет переливаться. Вот это надо всегда учитывать. Не так, чтобы так, одел на голову и собрал. Что-то я свой даже не померил на солнце, не посмотрел. А вы где брали, если не секрет? У тебя же мы брали. Это я просто брала. Все, понял. Я заказывала. Там даже твой номер телефона, я сегодня посмотрел на бирку. Но он этот, Я почему начал вставлять свои лейблы? Вот, правильно сделал, конечно, это же брендирование. Я заказывала Делаверу и отцу у вас. В Я отцу помню, коричневый. отвозила. Да. Отцу коричневый, да, ты сделала? Отцу коричневый, кстати, да. Очень красивый. Он такой розовинкой даже. Да, это еще у Рустема Агашки такой же. Мала, да, Вот, да. вот, чтобы вы понимали, этот каракуль в Крыму всего лишь у 3 или 4 людей. У 3 или 4. Когда я его заказывал, некоторые люди смотрели, говорили, ты, говорит, просто вкидываешь деньги, говорит, непонятно куда. Я говорю, это мои проблемы, говорю. А я еще помню, позвонила тебе и говорю, вот как у Рустамага, такой же. Но у него хороший цвет. Но вот еще даишка Рустама, который в Алупке, да? Вот у него тоже античный. Вот эта шкура где-то сейчас в среднем 2-3 тысячи долларов. Только шкура. Мы это в 2004 переехали. Мы там плюс-минус покупали где-то в районе 200-250 долларов. То есть с каждым годом вот этот античный, он дорожает. Он как Античный? золото, как... Это коричневый античный. Нет, там есть разные подгруппы античные. Я вам сейчас фотографии покажу. Раскроили и сделали копию? Ну да. Но все равно форма другая. То есть это вот основной момент. Это на чем держится, так скажем, колпак. Вот образно. Прошил, я вам показал.
вот уже готовое изделие. Я вам сейчас показываю. Если клиент просит, там, дать пожелание человека, чтобы он был именно такой вот формы, жесткой, то есть я применяю здесь специально структурированные ткани. Если человек просит такой, чтобы он был не сильно грубый, так скажем, более мягкий, то уже другие ткани применяем. Но если, смотри, если мы сейчас про шкурки посмотрим, Да. если со шкурками понятно, что с подкладом? С подкладом, вот сейчас уже как бы, слава богу, современный век на дворе. Ткани хватает, фантазии тоже у людей. Тоже То есть немало. там разные ткани используются? Конечно, конечно. Но есть такие структурированные ткани, там, да, наподобие как мешковина. Она дает, во-первых, форму колпаку подкладки. Ватин, опять же таки, смотря какой выбирать. То есть это базис, да, идет. В советское время, например, часто, когда я там ремонтировал, там приносили газета, картон. Даже сейчас некоторые используют картон из-под коробки конфет. Он даже есть, даже тогда, ну, слава богу, 21 век уже. Подожди. Ты в советское время работал? Советские холпахи, которые были пошиты. Почему еще, вот я вам хочу сказать, многие говорят, почему, например, сейчас холпахлар многие не делают высокие. В советское время был дефицит каракуля. И шили в основном из воротников. Может, помните, шинелевое пальто и небольшой каракулевый воротник был. Вот люди, чтобы как-то придерживаться вот этих норм, да, чтобы какой-то головной убор был у человека, они с воротников шили. А там, получается, маленькая высота, объем шкурки этой был. И с учетом этого наш холпах начинал все меньше и меньше и меньше. И некоторым приносишь там 10,5 или 11. Для него такой, он говорит, он почти как кавказский. Я говорю, это вот наша золотая середина, говорю. Ну, то есть объясняешь опять-таки. Кавказские, крымские, различия. В подкладке, в форме. То есть вот Каракуль везде можно... Вот смотрите. материал общий может быть. Даже ткань, даже та же нитка, это все одинаковое. Форма подклада, это закладывается. Вот при изготовлении холпаха ты должен понимать, если тебе, например, заказали форму из моего Гаспринского, подклад по-другому вообще используется. Лекалы другие используются. Вот то, что я вам показал, да, ну, лекалы показывать не будете, как бы, исходя из того. То есть все дело в подкладе, то есть в форме подклада. Это уже закладывается основа. И вот эта круглая форма, это уже более современная, так скажем. Потому что когда мы любой головной убор одеваем, он уже в круглую форму. Например, если взять Исмаила Гаспринского, он наподобие фески. А как он назывался? Это же не имени его, этот холпах. Как вам объяснить? Это его форму назвали Бахчисарай, бахчисарайской формы. Фес его называли, Акаем Фес. Потом, вот честно, я когда... Как на турецкий вот похож? Такой? Да, красный фес, только в исполнении каракуля. Но там, опять же, каракуль, если вы будете в Деревщеве, вы увидите, там используется вообще каракульча. Это, ну, особый вид каракуля. Потом еще что хочу подчеркнуть. Есть много форм. Есть керченский вариант пошива холпаха, есть кизлевский, есть ахмечетский. Ахмечет тоже круглый, он сгинается как чебурек, но там наверху треугольник получается. При раскрое, получается, делаешь треугольнички. То есть он сворачивается, и получается одной рукой ты его одеваешь, и одной рукой снимаешь. Вот это он удобный. Да. Потом чебурек, вот, который сгинается. Форма Исмаила Гаспринского, круглые формы есть. Ну, понимаете, вот сколько я встречал, да, там приносили на ремонт. Если я видел новая форма, я для себя выкраивал, то есть для себя делал заготовки и сохранял как бы библиотеку для своих холпахов, так скажем. И также и работники музея мне. И, между прочим, много наших работ крымско-татарских, то, что было в Бахчисарайском ханском дворце, они в Ленинградском музее. Но, с этой женщиной я познакомился. У них был холпах, вот она мне эту форму чебурека дала, как бы, когда она сюда привозила, и я сделал более современную, уже круглой форме. Я раскроил, все сделал, я объяснил, говорю, мне это надо для моих работ. Она говорит, хорошо, раскроите, и все. И тогда я вот этим воспользовался и, так скажем, сделал ксерокопию лекала. Скажи, пожалуйста, вот смотри, вот перед нами шкурки, да? Проблема людей вообще в целом обычно в том, что они просто не понимают, о чем идет речь. Если ты говоришь, что это там на солнце играет вот так, это вот так, но это нужно образовывать людей. Люди Да, на ровном да, месте да. это не узнают. Они сами в Википедию не зайдут, не будут смотреть фильмы, как это...
То есть твоя задача вместе с продажами максимально образование. разъяснить, вот, Конечно. разжевать, так Да. только дать проглотить клиенту. Это, ну, это понятное дело. всё, Это отлично. выявить потребности. Да, отлично. Вот теперь смотри, давай так. Вот давай немножко про типы шкур. Вот что это перед нами сейчас? Вот это серый сур. Вот это серый сур. Подожди, я правильно понимаю, что каждая шапка, она уникальна по цвету? Ну, конечно, конечно. Все, закрепили. Конечно. То есть, чтобы вы понимали, вот сколько каракуля, это вот столько вот одинаковых людей как бы на свете нету. Может Даже быть, там 3 есть- встречаются по Да. статистике. Но опять же, в каракуле такого произойти не может. Если шубный набор собирается один к одному завитку, это очень большая редкость. Вот то есть на шубный набор, вот чтобы шубу скомплектовать, могут перебрать, там, перелопатить 2-3 тысячи шкур, чтобы подобрать под завиток. Если выхода нету, они уже начинают, я вам покажу потом, как они используют свои механизмы. У меня шапочный вариант, то есть все разные шкуры. Вот. Этот, опять же, каракуль трехдневный, то есть грибовидный. Что это значит грибовидный? Он не переросший, это вот самое среднее зерно, скажем. Зерно это, опять же, завиток. Вот. То есть, если человеку объясняю, говорю, хотите свой темель, то есть рисунок увидеть. Я вот так беру, сгинаю и показываю, пожалуйста, вот ваш темель, вот ваш рисунок. То есть, если вам, например, этот не зашел, берем следующий вариант. И они все разные по цене. Вот эти две разные по цене? Конечно, вот это ближе к каракульче, вот это еще раньше. Вот этот где-то плюс-минус 2-3 дня, вот это вообще нерожденный. Нерожденный такой крупный? Я бы наоборот сказал бы. Вот он. И здесь завиток, посмотрите. А вот эта шкурка на одну шапку хватает? Смотря опять же какой размер. На 62 не хватит. Как Ловким рук движения. Мультик про шапки видел? А 7 Берем. шапок, говорит, можно сделать? 7 шапок. Замеряем, смотрим. И начинаем понимать. В натяжечку. В натяжечку. С горем пополам, используя лапки наверх. На Вот. уши, да? Ну, оно так и есть, это так это и делать. Это каракуль, он весь ценный в плане. Все используется, да? Да, то есть вот эти места, это все, то есть наверх тепелик, то есть на верхушку используется. А вот с этими кость. ягнятами, с ними что делать? Их едят или просто отдают животным? Что с ними делать? Вот эти подробности я не знаю. Опять же, кто рассказывал, что их кушают, варят долго, потом их обжаривают. Ну, то есть, Да, то есть... просто тюркский народ, он очень, ну, знаешь, так, практичный. Да, что Навряд ли вот так ничего берут, не пропадало. ритуально выбрасывают. Да, Навряд ли. Не может быть такого. Потому Так. что я как-то с отцом мы разговаривали, Аллах рахметлесу, он рассказывал, что были люди, которые брали, варили его. Ну, он безвкусное мясо, чтобы вы понимали, его Ну, варили. понятно. Не, я не опять то, же, чтобы хочу пряности. попробовать. Мне, честно говоря, немножко жалко, но я понимаю, часть процесса, часть культуры. А вот это что, черный? Это черный, обычный черный. Тоже Черные, до 3 они дней. все похожи, да? Черные все Ну, похожи. опять же, вот если сесть, приглядеться, у него тоже есть своя красота, да, вот в плане того, что тот же рисунок. Вот здесь он, например, одинаковый рисунок, то есть если можно даже пошить в холпах, да, рисунок ни вправо, ни влево не уходит, он, то есть, на середине остается. То есть, Классический, да, получается Вот. такой? то есть рисунок вот сходится в середине, то есть вот он. А вообще, вот смотри, как можно определить супер дорогой колпак? Вот смотришь, там 15 мужиков стоят, все в колпаках. Как понять, у кого самый дорогой? Ну вот если, например, взять... По стойке? Не. Если я смотрел вот 2016-17 год, Смаил Небиев, на свадьбе они были в Сарабусе. И вот они там были все в холпахах. Вот у него был дорогой холпах, и еще одного парня был дорогой. Ну, это же твой подарок был. Но я вам так скажу, что он, походу, приобретал. Потому что этот холпах через мои руки проходил, у которого парня был. Вот он был тоже дорогой. А остальные там были серый сур. Ну, как вам объяснить? Когда едет Мерседес, ты видишь, да, вау, говоришь. И когда едет Бентли, да, ты
Ты говоришь, ого. Вот То я есть, ж- вот то же Я же про это и говорю. Да, то есть ты уже понимаешь, где. Вот, например, когда смотрю, там какие-то ролики попадаются на ютубе, там, где дагестанцы там танцуют, да, свои традиционные танцы, вот эти да там у него на голове 3-4 тысячи долларов танцует, чтобы вы понимали. Есть такие. Это уже считается переросшим. Вот. Если взять вот этот завиток, вот А этот как понять переросшим? У него разнобой идет или что? Вот, смотрите. Видите? Подожди. Завиток вот уже перерос. Ты так со мной разговариваешь, как будто я всю жизнь с этими мехами. Ты мне Я просто вырос, да, среди них. Мне тоже. Нет, объясняй так, чтобы понятно было. Смотрите, когда вы берете шкуру, дорогие человечки, ставя их перед собой, вы увидите, как расположен завиток, в каком направлении, где он мелкий, где он больше. То есть завитушка – это завиток. Вот. Кучеряшка. Да, кучеряшка можно его назвать. И вы смотрите. Кому-то нравится покрупнее, кому нравится поменьше. Но в моей практике встречалось так, что люди всегда выбирают поменьше. Мне тоже завиток. нравится поменьше. Да, есть вот люди, которые там, ну немало, опять же, которые встречались покрупнее. Для меня это дико бывает, правда. Я привык, что заказывают такие вот. И вот, каракуча. Каракульча это нерожденный. Вот он, видите? Возьми он в руки пластина. повыше его, я Вот просто не беру. пластина. Видите, она как пластина. Да. Как Вот барабан. из этого можно спокойно пошить, там, например, форму Исмаила Гаспринского. Вот он даст вот этот. И... А у тебя готового нет, то есть, по-сказать? Нет, я не успел, честно, я не успел. Я делал заказ как раз Рустам Агашки Деревщеве и попутно еще отшивал детский коллектив Атеша. Просто тяжеловато чуть было. А, смотри. И вот берем Мгм, сейчас Да, еще вашу минуточку внимания. да, да. Вот сопоставим две шкуры. Вот видите разницу? Здесь завиток, Да. а здесь как пластина. Мгм. Вот это каркуча идет. Мне больше фактурная нравится. То есть, если вот здесь, например... Где завиток, да? Да, Мне если тоже вот нравится здесь, больше. например, вот здесь идет, сейчас вам скажу, вот здесь идет метизация. То есть это скрещивание нескольких пород. Вот у них на голове это или на хвостике. Вот. Переход, да, есть Метизация, цветовой? да. Мгм. Это метизация идет. То есть скрещивание нескольких пород. Здесь вот идентично. А сегодня у нас кто-то занимается вот этим в Крыму? В Крыму, я вам скажу так, что многие пытались, многие предприниматели, были даже попытки, там, в 2012 году были, при Украине был официальный дистр, который завозил сюда, но они не смогли справиться с данной задачей. Почему? Потому что ценники не позволяли, так скажем. Слишком дорого, да? Да, на то время они слишком Ну, дорого индустрии они нету, завозили, видишь, да. не могут богатые. Но я вам такой скажу прогресс на территорию, на то время Украины. Это первый дистрибьютор, который официально завез каракуль на территорию Украины, так скажем. Это 2012-2011 год был. Это считается прогрессом, я вам так-то взять. И по сей день этот человек, он с горем пополам их распродает. Ну, по завышенной цене взял. Понимаете, вот ваш род деятельности какой? Ну, в том числе это, создание контента. Вот сейчас, например, в ювелирное дело вас закинуть, вы же там же не сможете сориентироваться, правильно? Там, в каких-то моментах Не, ну, ключевых. я понимаю, конечно. Вот. Здесь то же самое. То есть Экспертность человек, должна человек, который поехал выбирать каракуль, не зная о нем ничего, конечно, ему, соответственно, воспользуешься этим случаем, они ему напихали всякой ерунды, он сюда привез, и это все стало. Даже не шубный вариант. Там даже были такие моменты смешные, когда приезжаешь, хочешь пошить 58 размер, эта вот шкура должна позволять, но оно не хватает. Маленькие. Да, то есть ты ее подмачиваешь, то есть натянул на колодку, все, но со временем уже подсадка же идет. Это же все же учитывается. Ну, слишком маленькие шкуры, опять же таки. И здесь многие не понимают каракуль, многие не понимают. Вот именно, с базой. То есть нужно заходить с базы. То есть нету культуры. То есть та культура, которая была, она утеряна. Потому что узбеки же не ходили в каракуль. Да, я даже... вот Если эти- бы узбеки ходили бы, мы бы ее, может, как-то сохранили. Потому что все равно каракуль это атрибут такой хорошей жизни. повседневной жизни был. Ну и хорошей жизни. Смотри, вот мне все-таки интересно вот этот момент еще прояснить с тобой. Высота. Культурные особенности, формы, почему отличались наши от кавказских, наши от тех, почему отличия, чем обусловлено? Так, вот я задавал этот вопрос Раметле и Даишке своему Рустему. У него там были фотографии старинные, у него музей.
Я говорю, ну, встречались даже мне, я у себя даже скрины делал в Бахчисарайском районе, вот такие вот здоровые высоты. Это Маулалар одевали. Как у Дервиши. дервишей, да, вот такие Да, длинные? да. Они, то есть, тут-то понятно, то есть. В стороне Керчи были черкесы жили. Об этом тоже не стоит забывать. Там и высота мне что вот заказывали 13-14 сантиметров. И еще общаясь с одним человеком, он мне сказал, раньше замеряли вот от подбородка до бровей. Вот это говорит, твоя высота. Опять же, вот, понимаете, достоверных фактов все настолько утеряно, не только в плане того, что высоты, форм колпахов. Даже взять, у нас даже свой сорт был, Малыч назывался. Он был, Ягнят. да, свой сорт, он был выведен под скалистом, где-то был выведен, если я не ошибаюсь. Он был выведен, но опять же это все утеряно. А чем отличался? Какие-то фотографии оставить? Я так просматривал, интересовался у одной женщины, которая вот была с Петербургского музея, с Людмилой. Она говорит, у нее что интересно, он был черный, основа была черная, а наконечник его седоватый был. Понимаете, это, то есть, это, если есть наконечники седоватость, то есть черным, это по-любому метизация, это скрещивание нескольких пород было. В 96-м, 95-м сюда привезли в Старый Крым каракуль. Именно ягнят каракуля, сорт этот. Они здесь не выдержали при погодных условиях всех. То есть они не смогли здесь. И просто это все было потрачено зря время на этих ягнят. Ну, у нас свой сорт был выведен. Смотри, если ты говоришь про высоту, да, там, условно говоря, на Кавказе выше, да, делали? Да, на Кавказе 20 сантиметров приезжали. Но сюда. это же не связано с состоянием, это же не антропология, Вы это знаете, что-то как другое. вам сказать, вот приехал ко мне дедушка пожилой, он говорит, сделай мне, пожалуйста, темель 15 сантиметров. Я беру ему, ставлю свой холпах, ставлю вот так 15 сантиметров, говорю, мана, бахнус, говорю. А дедушка сам невысокий, невысокого роста. Вы понимаете, что это будет вот так, при вашем росте Джаун Саурмасан, говорю, чтобы это потом не выглядело смешно. Объяснил, рассказал, показал, даже шкуру приложил к холпаху. Делай. Потом он первый вышел со двора, а потом его сыну говорю, вот вы увидите, придете к моему мнению, он оденет до 11 сантиметров, будет переделываться. Ладно, сделай, говорит, взрослый человек. Я говорю, хорошо, сделаем. Он пришел, постоял в шоке, я ему зеркало вынес. Он говорит, да, ты правильно сказал, типа. Я говорю, потому что для вас дико, вы уже привыкли к таким вот, так скажем, размерам высоты 10, 11 до 12. Максимум, что я делал, это в Крыму, это до 14 сантиметров. До 14. Это у Сейнага, он хирург Феодосии. Я ему делал тогда. И он говорил, вот это нугайский вариант. Это то есть тепелек подвязан полностью, то есть прошитый. И до 14 сантиметров я ему тогда сделал. И я ему пошил в сером исполнении. Но такой человек, он специфический, у него потому что был до этого античный каракуль. И я ему серый, он говорит, мне форма все понравилась, говорит, но мне нужен был этот каракуль. Я говорю, вы понимаете, говорю, у меня нету, говорю, сейчас возможности заказать один каракуль. Чтобы вы понимали, говорю, я, например, не заказываю один. Мне надо как минимум 3-4, чтобы их приобрести, потому что они один не будут продавать из такого сорта. Надо 3-4. Когда я ему перезвонил, сказал цену, он был в шоке. Когда он его брал в 2004 году и когда на дворе 2017 год, сопоставимость цен, совсем большая разница. Он говорит, нет, тогда вот давай серый. Вот я тогда ему и серый вот этот вот пошел. То есть, смотрите, касаемо высоты, это споры в никуда. Вот я прихожу к такому мнению, доказываешь, вот если человек знает, что вот была заложена вот в том районе, да, 13 сантиметров, вот он мне, когда заказывал, сделал мне так, чтобы было до 14, то есть не меньше 13. Я это все учел, все это сделал, с подкладом помучился, все сделал. Он знает почему, потому что это, говорит, нугайский вариант. Это вот раньше в старину вот шили, в стороне Керчи вот это все шили. Человек умственно подкреплен, да, он основательно говорит и утверждает. Есть люди, которые приходят, вам говорят, ты сделай мне 8 сантиметров. Вот вы можете себе представить? 8... Тахешку, да? Я стою, говорю, вы издеваетесь, что ли, говорю. Мне, говорит, Просто это подешевле, просто человек. Да не то, что подешевле, это, знаете как, это типа, я говорю, хорошо, на чем у вас основывается 8 сантиметров?
ну, типа, это люди из простого народа. Вот, кстати, мне кажется, Я вы говорю, вы работаете- издеваетесь, что ли, говорю? Это не, Точно нет? это нет. Я вам так скажу, есть даже вот Абдул, как его звали, а? Вот сейчас в Америке. Абдюль. Да, там, Абдюль. да, Абдуль. Вот он мне привозил халпах, я ему шил. С жемчужинами еще вот здесь, звездочек, как цветочек. У меня тоже у нас есть фотография. Вот я ему восстанавливаю эту работу из старого материала, как он идентично старому был. Там высота была где-то плюс-минус до 10. М. Ну, это не из простонародья. Просто каждый выбирает для себя свою высоту. То есть со сословием нет корреляции? Нет, нет. Вы понимаете, у нас в первую очередь крымские татары отталкивались от мусульманства. В мусульманстве все равны, если так-то взять. Ну, А опять же, по идее, да. да. Но если, например, брать Турцию, то они с рабочими могли не сидеть в одной рабочей комнате. То есть у них есть сословия, понимаете? А в мусульманстве, вы же понимаете, все равны. Но у нас тоже сословия были. Да, при тоже всем были. уважении. Но опять же в некоторых районах, понимаете? В Халпахах, если хотели подчеркнуть там свою значимость, вот даже он мне приносил, из бисера вышивали. То есть тепелек сверху, делали золотые вышивки, делали, как на фес видели, вот металлические, как филигрань. Вот тоже это применялось, это подчеркнуть свою как бы значимость, да, так мы скажем, в денежном эквиваленте или как состоятельность. Это тоже было. Отец проучился в Москве, получается, на протяжении учебы и работы, связанной с каракулем, он 20 лет. Для него это, ну, как бы нормально. Это для нас как бы диковато, то что. Ну, в Москве он все увидел, скорее Вот всего. Они, между прочим, учились Наримана Вамилева, может, знаете такого? Да. Вот, это они учились вместе в одном Керченский новый. А он, кстати, тоже шкурами занимается. Слушай. Да, пушное дело. Пушное Все, дело. все. Павел Пушное сошелся. Пушное дело. Скажи мне, Но он Ильяс, был практик. Он не практик был, он больше теории был. Больше в теории был. А у папы это с детства было. Как бы и практика, и теория. всё время. насмотренность, да, была? Да, и плюс еще у нас жил человек, который самоучка, он научился сам красить перекатихина Мурзова, это на то время. Отец вместо того, чтобы в футбол гонять, он ходил к нему обучаться. То есть ходил, смотрел, как это все происходит. Сейчас такие современные технологии есть, вот даже взять лавестиновскую. Если советские вот все компоненты разводить, это надо, вот чтобы вы понимали, полдня, чтобы шкуру довести до естественного процесса перед крошением. То есть в аммиаке вымочить, там ее еще и выделать надо. Сейчас просто берешь шприц, порошочек, два компонента, сварил, шприц взял, и там уже написано, сколько тебе надо, там, при насыщенности цвета, набрать этот шприц и использовать там в покраске воды, и в дальнейшем как это все будет происходить. То есть настолько современные технологии, что намного удобнее, облегчает. Ну. Колпак вообще мог любой человек одеть? Вот сейчас я свою мысль скажу. Вот, к примеру, если мы возьмем крымско-татарское общество, да, до депортации, скажем так, да, вот там, не знаю, там начало 20 века, были там, условно говоря, джами, был маале, были аксахалы, которые уважаемые люди, да, медресе, то есть вот был какая-то иерархия была. И я почему-то уверен, что иерархия была плотно связана с каракулем вот этой историей. Вот я в этом уверен. Я почему-то думаю, что... Вы имеете в виду определенная ниша людей, которые занимались этим? Не ниша, а вот люди, которые носили каракулевые шапки, я уверен, что нельзя было всем подряд одевать все подряд. Вы знаете, вы опять же вот с вашего разговора взять то, что у тюрков все проще, да, как бы все делайте так, чтобы было практичность и прагматизм, да, во всем. Да. Вот если взять старые даже фотографии, вы видели в медресе даже маленькие дети в халпахе. Да. Это маленькие дети. Да. То есть у мужчин в мусульманстве должна быть покрыта голова. Опять же, дин-ден, да, вот как говорят, все это идет. Если у маленьких детей есть халпахи, то я уверен, что и у мужчин, взрослые могли себе позволить. Даже вот Биташка, прабабушка рассказывала Левизе Битай, вот она говорит, ну, это очень большая редкость, говорит, в такие ходили ребята. Это в летнее время могли такие одеть. У мужчин всегда была покрыта голова, даже у детей была, как у девушек марама тоже. То есть, как вам правильно объяснить? Донести ту мысль, что 95%
9% носили халпахи, 99. Не все 100. Потому что есть, знаете почему? Летом, вот даже с исторических источников вот копаясь, там тут вот фотографии смотрел, вот спрашивал у Левзе Битай. Многие интересные вещи она рассказывала. Мужчины иное с летом одевали такие. Это вот как Исмаила Гаспринского. Колпак, только женский фес, только вязаный был. Потом еще делали из войлока. Вот то же самое. Ну, это не рабочая была история? Все носили из войлока? Определенно, вы знаете, вот он говорит, очень редко это встречалось. Это очень редко. Войлок редко встречался. Да. Хотя войлок это тюркская штука. Ну вот, опять же, она вот на Бахчисарае. Ну, опять же, я же не застал же дедушку, например, с папиной стороны, бабушку, которых я мог спросить. Я работаю, вот, чтобы вы понимали, когда вот у меня встает какой-то вопрос, да, по высоте халпаха или там по форме, я начинаю искать там, тут, расспрашивать через людей там. Или когда у меня Рамитле Даишка был живой, он как бы с музеями, с людьми, с которыми с музеев, он мне находил какую-то информацию, помогал, подсказывал где-то. Сейчас на данный момент, ну, это тяжело. Даже вот, когда состоял я в палате ремесленников, до сих пор состою, Эрнек, там тоже мне помогала Рамитле Иди Таташка, помогала какие-то мне работы. Она мне скидывала на WhatsApp, скидывала, там, на Viber скидывала. Вот такой есть халпах, вот такая вот форма. То есть форум, 7-8 форм. Почему разные формы существовали? Вот. Это разные регионы, так скажем, Крыма разные. Как бы... И Крыма, и Кавказ Да. же, там тоже были разные. Вот, допустим... Смотрите, Кавказ и Крым мы не присоединяем к одному. Почему? Потому что пошив халпах у нас кардинально отличается. Может, у нас похожие есть адеты, но в плане того, что пошива, подкладки, кардинально разные. У них есть уже, скажем так, есть старые еще подклады, да, например. То есть вот основной подклад и внутри еще. То есть для чего он делается? Если ребенку дарят вот этот основной подклад, это уже на вырост. А для того, чтобы ребенок одевал, вот это второй подклад. То есть поняли, да, момент? Я понял, да. Высота, форма подклада, это все отличается. Даже вес подклада отличается. Чтобы вы понимали, в Дагестане, чтобы узнать, девушке понравится, они вот так брали папаху и закидывали к ней. Если папаха там оставалась, потом сватов отсылали. Чтобы не так, чтобы легкий халпах, там его закинул эту папаху, он не долетел. Там опять же это все, опять же, свои традиции пошива были. Как и в быту, как и в пошиве одежды, то же самое было. Например, у нас, если парень оставлял платок, если вышивали на нем, насколько мне известно, то потом уже, когда возвращали, можно было сватов засылать. Есть такие моменты. В халпахе, я вам еще раз говорю, подклад – это основной, как вам сказать, базис. Потому что из подклада ты делаешь разные формы. То есть я не буду говорить там про ткани, там, про вот эти газеты, про картоны, там, что раньше использовалось, там, черти что только не находишь. Вот, в некоторых моментах мамонта можно, наверное, найти. Ну, бедность же была, все было, то и ставили. Вы знаете, как вам объяснить? Не то, что бедность. Просто это делалось для того, чтобы максимально упростить свою, да, удешевить, простить. Вот задается вопрос, да? Но если ты видишь, что через 2 года тебе человек приходит с проблемой вот в этом месте, что шапка начинает лысеть, задается вопрос, почему? Потому что бумага впитывает соли потовые, она же будет их выдавать обратно, когда она напитается. Соответственно, даже кожаная обувь, когда даже солевые пороги, она начинает в этом месте рваться, утончаться кожа и рваться. Вот такие моменты иной раз бывают. Теперь касаемо подклада. Есть, вот у меня на данный момент где-то 6-7. Это полностью подкладов. Под разные формы, чтобы вы понимали. Смотри, получается, что если мы говорим, что даже в пределах Крыма были свои разные виды подкладов, да, то есть разные формы, но они здесь не сильно, незначительно, да, отличались? Высота и там есть. Вот, например, если взять вот чебурек и керченский, да, вариант. Вот я когда вот задался себе вопросом,
Вот этот чебурек, он и в Бахчисарае известен, и в Чебурек, ты говоришь, Симферополе. форма. Да, который сгинается. Он и в Симферополе известен, и в Бахчисарае, потому что я вот бывает, мне задают вопрос, а састыкесыз, говорит, чебурек, ну вот это сгинающий, я говорю, таким. Я потом начинаешь узнавать там, предки были там с той же Евпатории или с Бахчисарая, с Симферополя, он встречается, это частая форма была. Он почему еще удобный? Он сгинается, он много Практичный. места, да, он места не занимает. То Да, есть- вот этот вот тазик ты с собой таскать же да, надо. а это раз согнул. Да, вот этот тазик вы можете вот так раз захлопнуть. Вот, Я свой могу касаемо, так сделать? да, мои работы, я могу так сказать, вы так можете согнуть, Картон не помнется там внутри? там картона нету. Я сейчас шутка была. Там вот наглядным образом у вас на колодке, пожалуйста. Согнули. Мы и его, можете знаешь, как засунуть. охраняем? Он у нас как в сундуке самый главный этот. Нет, я знаю свою как бы работу, даже свой стежок, все это. Хочу про это поговорить, про конкуренцию. Давай все-таки немножко затронем эту тему. То есть вот был такой Ильяс, и есть такой Ильяс, который делает колпак. Ильяс колпак. Потом, наверное, люди, у нас все-таки предприимчивый народ. Вообще я считаю, что крымские татары это народ предприниматель. Да. И всегда, 300 лет назад так было, и сейчас так же. И они увидели, подожди, Ильяс вот строится, Балабан, Евкура, все нормально. Да, значит, нам тоже нужно эту тему погружаться. Ну, Что касаемо делать? того, что Балабан его, надо одеть ту обувь, в которой я проходил, пройти, а потом понять. А Это это не уже видно. подводный камень. Это уже сразу другой. не видно. Да. Это момент. Хорошо. Смотрите, касаемо конкуренции. В каждой отрасли, даже в самой дорогой индустрии, всегда встречается конкуренция. Когда я свои работы делаю, я стараюсь максимально сделать так, чтобы их не могли повторить. Понимаете? То есть, вот если вы заметили, подклад у меня похож как на другие. Я другие не видел. Я сразу Бентли купил. Вот, видите? Это уже хорошо. Подклад у меня другой, он выделяется. Лейбл, те же формы. То есть 3 основных сегмента я для себя выделил. То есть форма, подклад. И подклад этот не дешевый, вы понимаете? И он похож более... Вот сейчас я вам покажу. У вас турецкий огуречек. Ну я прям сейчас не могу сказать точно. Ну, наверное, тебе виднее. Вот я подбираю такой орнамент вот ближе к нашему, если вы заметили. Были случаи, когда вот тоже шили, только без вот этого. Но когда мне А приносили... продают как под видом Ильяс колпак? Да. Серьезно? Встречалось. И потом я когда задавал вопрос, я говорю, а где вы брали? А вот там. Я не хочу про конкурентов ничего говорить, Аллах Не, салфи, подожди, это мошенники, это не конкуренты. Я тебе говорю я- про нормальную историю, про конкуренцию, здоровая Да, конкуренция. Да. То, что если я сегодня возьму и буду делать какую-то лабуду и ставить твой лейбл, это мошенничество, это никакой не бизнес. Но сам факт того, что когда мне люди приходили, я говорю, вот это есть, он говорит, нету. Я говорю, вытащи, он мне показывает, вот этого нету. Я говорю, тогда, говорю, вопросы не ко мне. Если касаемо там каракуля или чего-то. Ну, приезжали, бывало такое, что это года, может быть, 3 тому назад, форму потерял халпах, они приехали, говорит, надо восстановить, говорит, это ваш халпах. Он меня так убеждал меня, я говорю, ну, приедьте, я посмотрю, он приехал, Салуш, ты приехал, я посмотрел, говорит, это не мой халпах. А где вы брали? В Терджимане. Я же говорю, вот предыстория была, я приехал, договорился, оставил свой халпахлар, видно, какой-то умник или умница. Это 2016-17 год. И у нее типа под предлогом, как я понял, взяли клиенты посмотреть, они оставили деньги. И забрали, и разобрали, все посмотрели. И потом вернули, деньги забрали. Ну, так получается. После этого я потом Сабрие Таташки говорю, Сабрие Тата, говорю, вы понимаете, что сняли, говорю, лекалы. Она мне, знаете, что сказала? Одну умную. Сені берекетің бір ере қачмас, говорит. Ну да. Я говорю, лав йохтур, говорю. После этого приезжали пару раз, вот мне привозили, но опять же подкладку вроде пытались, но вот так вот вышивать, да, так каждую строчку, каждый стежок, это тоже терпение надо. То есть ты сейчас, ну, свой халпах везде узнаешь. Да. Какой он был раньше, вот этот бюджетный, да, так скажем. Вот он. Ага. Угу. Не, у меня получше уже. И теперь вот он. Массаж такой. Да. То есть как-то не стоим на месте, как говорят, пытаемся развиваться. Скажи, пожалуйста, это вообще легкое ремесло? Легко заработать деньги подобное? Наконец-то Знаете, этот вопрос, да? Как так вам ответить? Вы знаете, в повседневной жизни ничего легкого нету. В
повседневной жизни. Шкур Аллах говорю, Аллаха шкур, альхамдулилля. Это занимает тоже определенное время. Помимо того, что ты должен пошить, ты еще должен найти... вот у меня всегда, знаете, вот вопрос складывается, вот я пошил халпах, а кому я ему продам, да, образно вот было. Конечно. Аллах ярдам ете. Аллаха шкур, как альхамдулилля говорю. Помимо того, что пошить, мне еще вот это надо найти. Где мне его найти и как мне его правильно привести сюда. То есть я его заказываю, человеку звоню, он мне говорит, есть такое. Я вот сижу, вот с человеком общаюсь, говорю, выдели мне час времени. Вот он мне каждую листает, я сижу, выбираю. И ставит метку там 19, 20, 30. Я уже когда получаю, это другая предыстория. Но тяжело в плане, знаете, в чем? Когда вот задают тебе такой вот тон работы, что вот очень трепетный человек, очень трепетный. Вот именно вот здесь самое тяжелое. Вот что тогда не то идет, вот что тогда, да, вот что тогда не то идет. Да. Такое бывает. Ну, да. В час, например, для меня вот наш халпах пошить мне уже так особо труда не составляет. Может быть, лет 15 тому назад для меня было тяжело. Вот час уже как бы нет. Шкурала, руку набила, это все. Ну вот ты говорил, что ты занимаешься не только колпаками. Да. Скажи, пожалуйста, вот Ильяс Халпак, ну давай так, если я вижу бирку и там написано Ильяс Халпак, я воспринимаю это как бренд уже. Да. Вот бренд Ильяс Халпак. Помимо халпахов ты что делаешь еще? Что можно у тебя купить? Вот, допустим, я купил у тебя халпах, мне он нравится, все круто. Что еще ты можешь сделать? Смотрите, шкуру выделанную приезжают охотники, привозят лисы, выделывают. То есть помимо этого я еще и выделкой занимаюсь. То есть смотри, переводя на понятный язык, ты можешь подготовить какое-то сырье для следующей работы. Да. Ты как Либо промежуток, довести как до цех. конечного потребителя. Как цех, да? То есть, условно говоря, тебе охотник дал шкуру, ты ее обработал, и обработанную Выделал, дальше отдал. Все, как это называется вообще? Выделка. Выделка. Так, Выделка. есть. Ну, его называют еще скорняжество, скорняк. Скорняк это... Скорняк, как будто Чуть это уже это уже ругательное как- какое-то Да, слово. да. Скорняк. Вот на данный момент я могу взять шкуру там овчины, вот мне принесли засоленную, я ее выделал, пришел человек, хочет там жене жилетку пошить, там, или просто мужчина хочет себе жилетку пошить. Все, я снял параметры, все, я ему там в течение недели отдаю. Ты готовую и изделие. жилетку можешь сделать? Да, из овчины. Я вот могу вот полностью, то есть до А сколько конечного это стоит? Он потребителя. готов купить. Да, конечного Подожди. потребителя Не, даю. вот смотри, это утилитарный вопрос. Вот мы на Курбан баранов режем, и все на эту шкуру смотрим. Что с ней делать? Вот смотрите. На данный момент я вам сейчас поясню два момента, два сегмента. Когда это делается массово, совокупность цены, соответственно, меньше. А когда это делается в разы очень редко, соответственно, и цена будет. Вот у меня, например, выделать шкуру овчины от 2,5 до 3 тысяч. Это смотря какая шкура будет. Все понятно. Помимо этого еще мне надо будет пошить, чтобы вы понимали, если на вас как минимум, 4 барана. ну нет, не 4, но 3 точно. 4 я. 3 это точно, чтобы это аккуратные вставки были. Не так, чтобы из И кусочков. это вот я этих. еще похудел. Когда сравнивают жилетки, я не хотел в вашу сторону камень бросить, даже не думайте. Никаких камней, ты что, нормально. Мы на Просто скале когда живем. смотрят вот жилетки на рынке, да, вот из кусочков, это остатки роскоши, это то есть безотходное А я думал, производство. это дизайнерское. Ну, конечно. Как этот же был. Этот, Это его? как на холсте, да, там пару этих набросать. Не как, а как Франкенштейн из этих кусков. Да. Ага. Ну вот, например, взять жилетку, да, выделать, ну пусть будет две большие овчины, пошить. Выделка где-то до 6 обойдется, плюс пошить, вот будет из цельных, из качественного материала, все это будет стоить в районе 12 тысяч. Когда вы спокойно так развернетесь на 180 градусов, пойдете на рынок и за 4-5 тысяч себе возьмете. А через 2-3 Из года барана? она у вас будет, Кадема, почему здесь порвал, здесь шов разошелся? Вот будет вопросы, понимаете. Когда людям Причем объяснят, тебе вопрос будет, да? А И сейчас всё. Дагестан не заходит с колпаками? они пытались здесь, но реаль Крыма совсем другая, это не Дагестан, вы Тут понимаете. все хитрые немножко, да? Нет, не то, что, знаете, говорит, лисов много, говорит. Нет, говорит, это не лисы, это, говорит, тушканчики. Нет, не в том плане. Вы понимаете, у нас не привык народ вот к нашим традиционным вещам многим. Не привык.
Когда объясняешь, что вот это было, что вот даже по кухне. Вот. Просто меня еще больше всего что удивляет, когда ты хочешь что-то приобрести свое там, да, то, что тебе по сердцу близко, да, твое вот крымско-татарское, да, там из кухни что-то фильджаны или там какой-то космические ценники. Космические. Ну, я с колпаками Вот так я подумал. делаю так, да, например, вот у меня есть колпак, я вам честно говорю, за 1500 искусственный. Ну, я понимаю, если вот я делаю так, всегда во всем должно быть 3 сегмента. Бюджетный, средний и премиум плюс. Космический. Да. Но космический, опять же, подразумевается под собой, что ты будешь один на этом белом свете с такой одной шкурой. Вы понимаете? Вот, то есть до человека я доношу информацию, что не так, что вот там зарезали, тебе принесли и одели на голову. Это шкура, вот, чтобы перелопатить вот эту античную. Это, поверьте, там колоссальный труд Об людей этом уходит. рассказывать надо. 500 литров воды. Вот просто овчине выдают 500 литров воды. Это чтобы шикарно, капитально вымыть ее, чтобы ее подпушить. Но у наших у крымской овчины есть один большой нюанс. Вы замечали, вот подпушек, когда открываете, вот там желтизна есть. Вот эта Да, да, есть желтизна. Вот ее хоть что не делай. Хоть Это масло, да, какое-то, жир какой-то. Вот потеют, когда не поняли, вот этот выходит, да, как бы из Некрасивая нижнего. шкура становится. Она теряет, поняли, красоту. А вот польские, которые привозили, они бимбиас. Интересно. Я всегда знаю, мне так не нравилось всегда. Там же, наверное, связано с тем, что там прохладнее климат, чем у нас. У нас всё- Я думаю, от сорта барана зависит. Да еще и от сорта зависит, вы понимаете, и там есть много факторов. Вообще овцеводство, вот коротководство это целая наука. Потому что вот отец, когда рассказывал, на этом институты, базисы, поняли, вот институты были построены. Это не просто Ну, так. конечно, слушай, конечно, если у тебя тысячелетняя история взаимодействия со шкурой, конечно, у тебя будет институт, потому что это же ежедневное. Человек рождается, ему колпак дарят. Это же индустрия была. А что нужно делать сейчас, чтобы опять начали носить колпаки, как ты считаешь? Популяризировать. Каким образом это делать? Это опять же таки, надо просить... Вот знаете, мне такая поговорка нравилась у нас в Самарканде. Старики дома, говорит, это кость молодых. Вот вроде такое, да, слово. Вот, ну, особо значит, когда начинаешь вдумываться, то есть старики это кость для молодых. То есть все от них же. Основа. Да, основа-то от них. Я идет. с этим согласен. Если, например, старики будут популяризировать, Да. если это будет объясняться в школе, дома, почему в школе? Потому что большую часть дети проводят где? В школе, в учебных учреждениях. Если это будет подаваться все вот... Понимаете, как вам сказать? Вот человек это же не только духовность, но это же и моральность должна же быть. Если человек морально разлагается, и духовно будет разлагаться. И некоторые моменты, вот когда говоришь там, ой, я не буду, говорит, я молодой, я не буду серый брать. Я говорю, при чем тут это? Говорю, вот ты, если, например, светлый баласан, да, Мне вот, серый больше всего нравится. Я не знаю. и он вам подойдет. Я вот люблю больше всего серый. А Пебель когда мне вот, еще больше. вот светлый бала, да, там, с голубыми глазами, светленький, да, он говорит, серый. Я говорю, ты понимаешь, что у тебя не будет это красиво сочетаться, ты будешь просто монотонный, да, ты асфальт в асфальте, да, говорю, вот образно. В смысле еще? Я говорю, ну как тебе объяснить, ты должен выделиться. Возьми черный, ну возьми коричневый. Хорошо, говорю, какой костюм у тебя на свадьбе? Черный. Я говорю, возьми черный. Возьми Конечно. черный. Да, говорю, ну, Логично. ты будешь и под джинсы, и под все. Даже под спортивку оденешь, ты будешь модный. Под спортивку это интересно. Это есть. Там ролики записывали, Балар. То есть приобщать. Если это будет от стариков идти, все, правильно, подаваться информацией. И сами вот таким же примером. Я вот иной раз кайфую, вот когда я прихожу на свадьбу, я вижу, когда дедушка в халпахе, или даже в городе иду, вижу дедушку в халпахе, вот честно, Вова, мне очень приятно. Ну, я хотела задать вопрос такой, что, ну вот, как уже мы поняли, как мы представляли себе, даже не разговаривая с тобой, что это очень сложная работа, очень сложный бизнес, очень сложный заработок. Вот это осознание, то, что ты продолжаешь дело отца, оно тебе дает силы? Ну, конечно. Ну, я больше в бабашкину сторону пошел. В Анашкину, может, характер, но вот в бабашкину сторону. Потому что Раметли дедушку Ильяса я не видел. Просто в Дукане, где мы работали, я никогда не слышал про своего дедушку ничего плохого. Он, говорит, хороший был человек, и плюс, помимо этого, он знал, на таджикском такое есть, типа, уста был своего дела. И вот
сколько людей, которые его знали, я никогда не слышал о нем плохое слово. Вот был серьезный мужчина, говорит, ну так не шахаджи был, вот серьезный, все время был. Вот, как бы, правильно сказать, мне это ближе, поняли, вот. Потому что я с детства видел, как папа там шерсть заготавливал. У нас вот большой двор был, огромный двор. У нас постоянно шерсть во дворе была, Ну, я по понятно. ней бегал, потом чесался. Ну там же блохи, мохи, вот это все. Вот эта шерсть во дворе, приходили там папины помощники, они вот эти большие мешки собирали, я там лазил, я вот это помню. Я видел, как отец там собирал каракуль, наматывал и вывозил это, ну как есть, контрабандой вывозил туда, в Москву, продавал, шубные наборы тоже свои. И все это вкладывается с детства. Потом папа начал тихо-тихо шапки шить, потому что спрос пошел, люди, видно, вот эти 95-96 год уже более-менее, Ну, народ деньги, самоорганизовался там тоже. Да. Многие на заработки начали ездить в Москву, приезжать при деньгах. Там серверка, пошейте шапку, там ребенку, там жене. И вот потихоньку мы начали. И меня отец первое время вообще не подпускал к шапкам. Вот чтобы вы понимали, он меня вообще не подпускал. Он говорит, вот здесь сиди, точи мне, говорит, ножи. Просто сиди, ножик точи. Может, я вот тупил, я не Ну, знаю. восточная философия через унижение идет, ты знаешь, да? Да. Чем Я отличается сидел от просто западной? ножичек брал, он говорит, вот так его точи, говорит, и сиди, и иголки мне проводи. Вот сейчас, вот момент такой, у меня вот сыну 5 лет, Аллах смерти будет, я ему даю иголку и даю нитку. Я говорю, проводи. Только бабашка мне говорил, а получается в честь отца я сына назвал. И вот это все меняется, поняли? Как бы. Да, да. И как бы я вот помню вот эти моменты, то, что помогал отцу, сидел, он там лекал, говорит, папа, дай, я говорю, вырежу. Он мне говорит, нет, говорит, ты сейчас запоришь, говорит, не надо. Потом выделка пошла. Выделку там часть он мне показывал, потом сюда мы переехали, здесь он мне конкретно 10-11 класс, говорит, нравится тебе, не нравится, говорит, берешь утром, со мной встаешь, давай, красить тебя научу, покажу. Дать должное отцу, он мне как бы конкретно поставил перед фактом, он говорит, если ты хочешь этим заниматься, давай, посерьезнее. Берешь тетрадку, я взял там блокнотик, все это записывал, то есть все эти, так скажем, параметры, плюс все эти, как их называют, Ну, все нюансы. все вот эти моменты, там, пропорции, все это правильно, то есть он мне диктовал все это дело. И с научной точки объяснял, потому что у него было и подкреплено, и практично. Но иной раз, я вам так скажу, практика и теория, они бывают вот так врозь ходят. Не бывает такое, что практика и этот. Потом, после этого мы здесь тоже начали вот шить потихонечку вот эти обманки. Потом там заказывали шапки, крымско-татарские наши халпахлар заказывали, но не в таком количестве не было. Потому что здесь свои конкуренты были, они привыкли тех брать, потом так, потом потихоньку. Потом уже, когда люди начали приезжать, вот так шкуры бросаешь на стол, то есть показываешь, рассказываешь, потом они уже начинают осознавать. Ну да. Ну что? Давайте еще по хаве.